Как всего за 2 дня вылечить кашель, не выходя из дома? Это простое средство, которое есть в каждом доме. Чай с эстрагоном и медом. Заварите 1 чайную ложку эстрагона в стакане кипятка. Добавьте ложку меда. Это средство помогает очистить дыхательные пути и снять воспаление. Гречишный мед с лимоном. Смешайте 1 столовую ложку гречишного меда с соком половины лимона в стакане теплой воды. Это помогает снять раздражение в горле и ускоряет выздоровление. Лавровый лист с медом. Сделайте отвар из лаврового листа и добавьте в него ложку меда. Пейте этот настой 2-3 раза в день. Он помогает снять воспаление в дыхательных путях и облегчить кашель. Отвар из липового цвета. Заварите 1 столовую ложку цветков липы в стакане кипятка. Дайте настояться 15 минут. Пейте теплым. Это средство помогает при кашле и успокаивает воспаленное горло.